Всем привет на канале Мосолимп. Сегодня у нас на частичную шумоизоляцию приехал Volkswagen Polo. Будем делать шумку капота. Капот разобрали. Также будем делать шумоизоляцию крыши. Крыша разобрана. Вот так выглядит у нас штатная шумоизоляция, а именно ее отсутствие. Ни вибро, ни шумопоглощающих материалов никаких на крыше нет. Все это мы проклеим. И также дополнительно проклеим весь пластик. Стойки автомобиля будут проклеены, вибро, задние стоечки. Все мы это проклеим. Начинаем работу. Проклеили капот на Polo виброматериалом. Все прокатали тщательно валиком. Защиту капота также проклеили шумопоглощающим материалом. Заканчиваем проклейку крыши. Первым слоем нанесли, проклеили вибропласт. Все прокатали валиком. Вот это первая секция. И вторым слоем наносим шумопоглощающий материал. Вот такая вот толщина материала. Доклеиваем сейчас одну секцию и будем собирать. И также закончили, вернее прокатали, проклеили и проантискрипили пластик в салоне. Теперь не будет ни дребезжать, ни скрипеть, никаких неприятных дискомфортных звуков в салоне не будет. Вот так у нас все это выглядит. Все, будем собирать.